Привет, с вами снова я, Frost Gamer, и сегодня мы будем играть и игру э, по жанру комедия Как достать соседа? Первая часть. Ну что ж, м -м, не буду, ну не знаю, будет ли вам интересно смотреть обучение. Давайте все-таки начнем. Я почему-то, как сказать, я прошел с эти две части, но почему-то у меня не открылись вторые. Ну, думаю, пройдем эти две части и, и, и закончим этом, проходить нашу игру и будем проходить дальше наступ, на вторую часть. Ну что ж, начнем с первой. Так, мы получили хлопушку. Так, он сидит на кресле. Так что... Так, здесь клей. Хлопушку, так понял, на кресло. Так что... Ага, клей приклеим ему вот, вот к этой фигне. холодильник. Яйцо. Элементарно. Хорош. Ну что ж, думаю, все-таки пойти сюда, когда пойдет туда. Сначала вот так вот потом вот так вот. Хорошо, он уже идет. Потом быстро сюда. Разозлился, мужик. Упс, кто пукнул? Тебя разыграли, мужик. сидим. Сидим спокойно. Ну, иди уже. Так, немного ждем. Здесь может, можно спрятаться. Если запхнуть яйцо в микрофолевую печь, оно взорвется. Ну и самое главное, будешь знать, как смотреть за девочками. Хорошо, вторая часть. Ой, вторая карта давай давай дям, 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 дям. Дям, дям, дям. вот так вот так значит ты идешь тортик ну а мы пока пойдем расскажу он идет берет свечи и кладет сюда потом и сует руку в, проверяет почту так в туалет он зайдет только раз Почему раз? После того, когда он сюда нужно положить в почту вот паску для мишей, и он пойдет только тогда в туалет, чтобы залатать руку. А что мы сделаем в туалете? Запхнем сюда сначала. Вот это. Потом мило. Вот это. И он сразу же попадется. Так, нужно подождать, это а у нас слой. Хорошо, иди. так -с. Теперь идем сюда. Ждем, пока он... Ух. Я так понял, у него днюха. так -с. ходим. Давай. Да давай, входи, входи быстрее. А, тут и мы влипли. О! Йай! Как же так? Так, попали. Так, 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 так. О! Так. так а Ну-ка. Все, яйцо пхнем сюда вот. так, это сюда вот. Теперь эту свечи не назвешь. Хорошо. Прям сюда. А, ну да. И вот сюда. И ныкаемся. Так, он уже взял тента. Боу! Ну, соседушка. Иди, проверяй почту. Так, мы в шафе. Попался опять 25. Это, я так понял, его жена или бабушка? Наверное, бабушка. так да. Мой младший брат игрушками бавится. И... А! Так. Все, это... До канала его Уу, все сто mm. процентов так ну я как видите мне на не открылась дальше но я думаю все таки показать вам еще обучалку что там хорошо зайдем в первую что у нас первые обучалки. И в первой обучалку просто нам показывает просто как ходить всего нам Просто вот сюда и все всего нам. Так, второй у нас сейчас покажу. Так, здесь у нас уже... Так, нам показывают, что здесь делать. Так, маркер, и, я думаю, вы уже поняли. Хорошо. Идем сюда сначала. Вот так вот. Нет, это все-таки, наверное, его жена. Или нет. Только ждем. Да-да, хорошо, хорошо. Идем быстренько вот сюда. Нет? Тогда сюда. Спускаемся ниже. И смотрим. Вот такая вот вторая обучалка. Хорошо. И третья. С третьей я очень долго мучился, пока не понял. Как видите, здесь вот есть пес. И видите, если мы зайдем, он нас чует, и вот что произойдет. так. Чтобы он нас не заметил, просто вот жмем правой клавишей мыши и мы идем тихо-тихо. Кто? Опс, запалил. Вот что. Быстро. Ух. Так, входим, подождем, как пес успокоится. Ну, давай. Все, заходим. Здесь у нас еще не видит. Теперь спокойненько. Вот так вот. А, беги, беги, беги. И нам нужно заметиться вот сюда. так он нас не заметил. Вот так вот. Фух, вот все. С вами был Фрост